В ученице шестого класса Перховицкой середней школы Баранинского района, середина Яна. На початку войны Иван Шалякин. Война. Третье сутки, как она началась, ударила в с ясных неба. Оглушила. И я нияк не могу опомниться. Не только теперь, после боя. Пошли перших выбухов бомбу и наших неумелых стрелок удить в ушах. Не, где звон и гул у голове заявился отразу Их только я перший Для батарей почу про войну. И страх, не сторону ухлытым признаться, страх заполонил душу с перших хвилин, ходя сейчас думаю про смерть, не это конец у двадцать год. Дивная речь. Ты давно был той час, когда я любил читать про войну, и как многие мои ровесники про военный подвиг. Мне сдавалось, что я любить сделать нечто такое, что представить мое имя и вырытое человечество. Теперь я думаю, какое в этот час Дожить до такого дня. Я вспоминаю сегодняшний бой, и мне становится еще больше страшно, горько и крыбно. В ученице шестого класса верховицкой средней школы Барановицкого района середина океана герой Пимен Панченки. Злостно сказал: Уставай, охота, мы не на пляже, а на войне. И лёг на змеиное скрутки дроту, И двести солдатских запыленных боту Прошли по его спине. Не он, а другие шли у атаку, Кидали гранаты у блиндажи, Кололи фрицев, полили танки, И стяг пирогу снимали ранком На базовоеванном рубежи. А он свои кости зержавых ржавых Своими руками без стохла Звалившая на траву и стала болюча, И траву, и росом, и ветром каючим, Что прилетели с Балтайских озер.